Вы смотрите актуальное интервью, в студии Сергей Михедов. Здравствуйте. С 8 августа в Якутии был введен режим ЧС регионального характера в связи с переходом лесных пожаров на территории населенных пунктов и объектов экономики. В ряде районов из-за пожаров было нарушено электроснабжение. Как восстанавливали линии электропередачи, каких усилий это стоило? Поговорим об этом и не только с гостем в студии Алексеем Стручковым, генеральным директором ПАО «Якутскэнерго». Алексей Александрович, здравствуйте. Здравствуйте. Сколько населенных пунктов оказались отрезанными от электричества во время пожаров? Ну, надо сказать, что с начала лесопожарного сезона практически вся территория Республики Саха-Якутия, может быть, за исключением наших северных районов, была подвержена воздействию лесных пожаров. В целом, за период с начала лесопожарного сезона огнем было повреждено 390 опор на 24 линиях электропередач разного класса напряжения. И надо отдать должное всем сотрудникам ПАО «Якутскэнерго», которые своевременно и оперативно реагировали на складывающуюся ситуацию и обеспечивали восстановление энергоснабжения и, соответственно, восстановление нарушенных линий электропередач. На текущую дату у нас из 24 линий уже 23 введены в эксплуатацию на постоянной основе. Восстановлено уже 348 опор. И у нас продолжается работа на 112-й линии. Это линия Чурапча-Хандага. И мы планируем завершение всего комплекса работ до конца сентября текущего года. Как восстанавливали поврежденные линии, какими силами это удалось сделать и насколько оперативно велась работа? Ну, я уже отметил о том, что действительно достаточно оперативно все сотрудники ПАО «Якутскэнерго», представители наших районных электрических сетей, сетевых участков оперативно реагировали на вызовы, которые давала нам стихия, и мы проводили работы по окучиванию, по защите наших энергообъектов, ну и, соответственно, там, где огнем были повреждены опоры, мы максимально быстро восстанавливали энергоснабжение. Конечно, были задействованы наши дизельные электростанции. В целом на эти цели нами было направлено более 217 миллионов рублей. Это наши дополнительные затраты, связанные с работой резервных источников питания. Это наши дизельные электростанции. Понятно, что население испытывало определенные сложности, и мы понимаем, что особенно в летний период это было достаточно напряженно, но это стихия, и это то, против чего мы уже, скажем так, если выступали, то выступали вот уже, скажем так, восстанавливали после того, как случались какие-то чрезвычайные ситуации. Сколько линий электропередач, уничтоженные огнем, были новыми, а какие в любом случае требовали замены? Ну, все наши линии, они находились в стадии эксплуатации. Ряд из них, конечно, были отремонтированы в предыдущие годы, но, тем не менее, мы не делали деления на новые или старые линии электропередач. Мы восстановительные работы вели там, где были огнем нарушены опоры. Какой ущерб нанесли пожары электрохозяйству компании, что вошло в перечень уничтоженного, поврежденного огнем? Ну вот помимо наших дополнительных затрат, связанных с большим использованием дополнительного дизельного топлива для работы резервных источников питания, на восстановительные работы мы направили более 90 миллионов рублей. Это вот те работы, связанные с восстановлением нарушенных огнем опор и заменой линии электропередач. Как будет восстанавливаться ущерб? Потребуется ли существующая корректировка бюджета компании? Конечно, вот те дополнительные затраты, которые мы понесли, требуют корректировки нашего бизнес-плана, но надо отметить, что все наши энергообъекты, они застрахованы, и мы по завершении наших восстановительных ремонтных работ будем выходить на нашу страховую компанию целью возмещения, но это будет касаться только вот самих восстановительных работ. То, что касается дополнительных затрат компании, связанных с использованием дизельного топлива, то это наши дополнительные затраты, которые мы будем отрабатывать и с правительством Республики Саха-Якутия, правительством Российской Федерации на предметы хотя бы частичного возмещения этих затрат за счет резервного фонда. Наверняка ваши сотрудники не только восстанавливали электроснабжение, но и принимали участие в тушении лесных пожаров. Как вы отметили труд отличившихся работников? Конечно, мы будем
Мы приняли решение о дополнительном премировании наших работников. Это порядка 400 наших сотрудников, которые работали практически на всей территории Республики Саха-Якутия. Это и Вилюйская группа УЛУСП, это и Горный, Усть-Майский, Мегино-Кангаласский, Хангаласский, Намский районы и территория города Якутска. Все эти люди, которые работали на восстановлении и на тушении лесных пожаров, конечно же, они будут отмечены. Да, мы не только и не сколько восстанавливали наши энергообъекты, но и активно с участием администрации поселковых, наслежных принимали участие. Мы выделяли дополнительные единицы техники для того, чтобы выезжать в эти труднодоступные районы, где начинался лесной пожар. И понятно, что мы не стояли в стороне, а принимали самое активное участие в тушении лесных пожаров. Немножко отойдем от тематики лесных пожаров. Как провели ремонтные работы в целом по линиям электропередач к предстоящей зиме? Но несмотря на то, что эта стихия практически все лето, июнь, июль, август, мы не выбились из графиков подготовки к осенне-зимнему периоду. У нас небольшое отставание было по проведению ремонтной работы по реконструкции и ремонту как раз-таки линии электропередач, потому что основная часть персонала как раз-таки была задействована на аварийно-восстановительных работах. Но, тем не менее, выполнение ремонтной программы на текущую дату мы оцениваем 105% от плана мероприятий, которые мы для себя наметили. Мы отремонтировали более 700 километров линий электропередач всех классов напряжения, произвели ремонт 51 единицы подстанционного оборудования, реконструировали и модернизировали более 5 километров тепловых сетей на территории города Якутска и провели работу по расчищению просек примерно 1881 гектар. На объектах генерации в сентябре мы завершаем все ремонты основного генерирующего и электротехнического оборудования станций. Ну, так, например, в городе Якутске на Якутской ТЭЦ завершен капитальный ремонт генератора Т6, турбогенератора 1 паровой турбины и средний ремонт парового котла тоже на Якутской ТЭЦ. На каскаде Вилюйский ГЭС мы завершили капитальный ремонт гидравлической турбины 6-го генератора, и в октябре планируем завершить капитальный ремонт выключателя В2. На Якутской ГРЭС мы завершили капитальный ремонт газовой турбины и генератора, и в конце сентября планируем завершить капитальный ремонт газовой турбины номер 4 и генератора этой 4-й турбины. В целом хотел бы отметить, что наша компания и все наши объекты готовы к работе в отопительный сезон. Накопленный нормативный запас топлива составляет более 100%, и также создан аварийный запас материально-технических ресурсов и оборудования на всех наших энергообъектах. Какие новые линии введут в этом году? Надо отметить, что наша компания в рамках инвестиционной программы в целях надежного и бесперебойного энергоснабжения потребителей реализует строительство, реконструкцию электросетевых и тепловых энергообъектов. Из таких крупных объектов, которые мы реализуем в рамках инвестиционной программы на текущий год, хотел бы выделить реконструкцию подстанции 220 киловольт фабрика 3 в городе Мирном с переводом ее на напряжение 110 киловольт. Замена оборудования на объектах подстанции Мирный, подстанция ГПП-5 и ГПП-6, это Айхал удачный, и расширение подстанции 220 киловольт в Сунтарах. Также мы приступаем по западному энергорайону к проектированию линии электропередач классом напряжения 110 киловольт Сунтар-Нюрба. Завершение этих работ мы планируем в первом квартале 2022 года, и совместно с правительством Республики Саха-Якутия и нашей материнской компанией ПАО «Росгидро» будем определять источник финансирования и сроки начала строительства этой линии. По крупным объектам на территории центрального энергорайона, хотел бы выделить прежде всего это строительство подстанции в поселке Марха, здесь вблизи города Якутска, строительство линии и под 110 киловольт и подстанции 10 киловольт на Жатайской судоверфи. Это приоритетный инвестиционный проект, в энергоснабжении которого мы также принимаем активное участие.
Также у нас завершаются проектно-искательские работы по строительству второй очереди Якутская ГРЭС-2, которая будет строиться на площадке действующей и существующей Якутская ГРЭС-1. И к 2026 году мы выведем оставшиеся 5 генераторов из эксплуатации в соответствии с графиком, который мы согласовали и утвердили с Министерством энергетики Российской Федерации. Ну и также мы начали проектирование реконструкция магистральных тепловых сетей, увеличение диаметра с 500 до 700 на участке от Зеленстроя Якутская ГРЭС до теплового пункта 15. И завершение этих работ мы также планируем в 2022 году. Ну и также у нас проводятся достаточно объемные и масштабные работы по модернизации и реконструкции тепловых сетей на территории города Якутска. Вы рассказали о новых проектах. На Восточном экономическом форуме Русгидро представила проекты, которые будут реализовываться в Якутии. Вот расскажите об этом подробнее. Ну, как вы все знаете, на полях Восточного экономического форума между правительством Республики Саха-Якутия и ПАО «Росгидро» было подписано соглашение о передаче объектов энергетики, которые находятся в государственной собственности Республики Саха-Якутия, на баланс ПАО «Якутскэнерго». Это более 2000 объектов. Это не только линии электропередач, но это и подстанции, которые ранее были признаны как бесхозяйные и потом в установленном законодательном порядке были оформлены в государственной собственности субъекта Российской Федерации. Сегодня эти объекты передаются на эксплуатацию и на баланс ПАО «Якутскэнерго». Для чего это делается? Ну, честно, надо признать, что состояние этих объектов, конечно же, оставляет желать лучшего. Их техническое состояние далеко от тех требований, которые нам предъявляют все надзорные органы, и мы совместно с правительством Якутии разработали инвестиционную программу, и теперь у нас появляется возможность за счет амортизационного источника, амортизации, которая будет начисляться на эти объекты, производить капитальный ремонт и восстановление этих объектов. И, конечно же, эта работа прежде всего направлена на повышение надежного энергоснабжения наших потребителей и повышение надежности работы энергообъектов, которые сегодня находятся в государственной собственности Якутии. Алексей Александрович, спасибо, что нашли время, пришли к нам и ответили на наши вопросы. Спасибо. А я напомню об обеспечении электроэнергии в период лесных пожаров. Мы говорили с генеральным директором ПАО «Якутскэнерго» Алексеем Стручковым. Это было актуальное интервью. Оставайтесь на нашем канале.